Народним депутатом України Юрієм Солодом звітували про роботу благодійного фонду Дорога життя. За поточний рік допомогу отримали навчальні заклади, медичні установи, центри дозвілля та приватні особи, що потребують підтримки. Про обсяг виконаної роботи доповіла керівник громадської приймальні Дорога життя Ольга Кишинська. За 2014 год в благотворительного фонда «Дорога жизни» поступило 432 заявления обращения различного характера. Была оказана помощь 16 школам, 10 дошкольным учреждениям, учебным учреждениям, медицинским, коммунальным, а также частным лицам. Для школы номер 20 города Славянска были приобретены строительные материалы. 140 листов шифера, более 1000 метров погонного бруса, краска, гвозди и другие материалы. Таким школам, как номер 10 города Славянска, номер 1 поселка Черкасская и школе села Болбасовка была завезена новая школьная мебель. Школам номер 1, 4 и номер 9 города Славянска были закуплены материалы для установки заборов. В школе номер 7 произведена замена стеклопакетов в спортивном зале. В школе-интернату города Николаевка выделено 210 квадратных метров стекла. Школам номер 17-19 города Славянска и музыкальной школе города Святогорска оказана помощь в замене окон. Также в связи с проблемой водоснабжения в поселке Александровка Александровского района для школы была пробурена скважина. Многим школам оказана помощь в приобретении офисной техники, школьных досок и канцелярских товаров. Для детских садов города Славянска были установлены детские площадки, завезены интерактивные доски, приобретена мебель и офисная техника. Пострадавшим детским садам вследствие боевых действий завезены строительные материалы и заменены окна. В Славянский аграрный лицей был приобретен проектор с экраном педагогическому университету города Славянска выделено 210 квадратных метров стекла, химико-механическому технику 400 квадратных метров, гимназии города Николаевка 200 квадратных метров стекла и 400 листов шифера. В Центру культуры и окружающей среды приобретено 500 квадратных метров металлочерепицы и заменены окна в танцевальном зале. Частично заменены окна засуд и Центру детского и юношеского творчества. Родильному дому города Славянска установлены 48 пластиковых окна. Для центральной библиотеки детской закупили 90 квадратных метров линолеума. Также в селе Креницы Александровского района произведен ремонт уличного освещения. В амбулаторию села Черетина Александровского района привезли холодильник. А для районной больницы поселка Александровка был приобретен электрогенератор. Была оказана помощь центру реабилитации и восстановления содружества в ремонте здания и открытии самого центра. Во время боевых действий фонд оказывал помощь людям с инвалидностью в эвакуации, в приобретении медикаментов, инвалидных колясок и спецпринадлежностей. Раздали более 60 тонн продуктов многодетным семьям, инвалидам и нуждающимся людям. Была оказана материальная помощь э, жителям города Славянска, города Светогорска, Николаевки, Славянского и Александровского района. К Новому году более 6 тысяч детей получили новогодние подарки. Фондом была оказана многочисленная помощь как материального, так и социального характера. Фонд продолжает свою работу в оказании помощи. Работает социальный маршрут «Славянск-Николаевка», социальные магазины, Оказывается гуманитарная помощь в виде продуктов питания, теплых вещей. Также в приемной фонда оказывается бесплатная юридическая помощь. Уже в этом году благотворительный фонд... Оказал помощь жителям поселка Семеновка в приобретении шифера, а также оказана помощь переселенцам из зоны АТО, проживающим в городе Артемовский и Старобельский Луганской области. В виде первой, продуктов первой необходимости, бытовой химии, электрических приборов, теплых одеял, которые очень необходимы людям, оказавшимся в сложной ситуации. Остальные же заявления находятся в работе и наши волонтеры делают все возможное, чтобы помочь всем нуждающимся. Користуючись нагодою, народний депутат України Юрій Соуд зустрівся із тими, хто потребує у допомозі. Були розглянуті як приватні звернення, так і колективні прохання. Наразі мешканці будинку 21, що по вулиці Калініна, чекають на допомогу. Зараз цей будинок, що постраждав за часи бойових дій, не відноситься до жодного ЖЕКу. Тому відновити його вкрай проблематично з цією проблемою і звернулись. Ми к вам прийшли звернутися за допомогою, щоб ви. А, а... Якщо ви можете, щоб ви могли просто в ремонті криші. Тож питання відновлення будинку включено до плану на лютий. Взагалі ж мешканці підкреслюють, що будинок є архітектурною пам'яткою слов'янська. Включите вже в план. Угу. На февраль місяць. Можна буде мовити, що це і культурна цінність взагалі для України і для Донбасу. Добре. Це без перебільшення. Хоч зараз не до відновлення пам'яток нашої України, але сподіваюся, що одержимо співчуття і допомогу.